В гостях в прямом эфире ликар-терапевт Элина Бережна. Илина, доброе утро. Доброе утро. Итак, мы обозначим еще раз нашим зрителям важность проблемы, о которых мы говорим о суставах, собственно говоря, их хворях, как говорится. Но суставы это вот те такие, такие предметы нашего тела, которые соединяют косточки. Их более 180 в нашем теле. Это очень серьезная ситуация, помогает нам двигаться. А вот когда они болят, почему? Сейчас как раз очень актуально говорить, потому что стало сыро и упало давление. То есть О. мы, суставы любят, когда тепло и высокое давление. Поэтому актуально. Болят, они есть слова, которые всем известны. Артроза артрит. Артроза это когда то, что должно быть конгруентное, гладкое, шарнирное, изумительное в разных движениях, с хорошей амплитудой. Там идет разволокнение, непонятные крючки, ограничивающие. Мы привыкли, что хрящ это нечто совершенно гладкое. Когда mm -hmm. мы делаем артроскопию, мы видим, что это просто, знаете, как будто бы бешеная собака погрызла какой-то кусок полиэтилена. Понятно, что о гладкости речи нет. Но. Человек чувствует боль, ограничение движения, ничего не опухло, ничего не красное, а вот артрит. Да? Наиболее Слышим? распространенная суставная болезнь, да? Это когда стирается этот хрячек, правильно я понимаю? Это, это даже не название болезни, а название процесса. Процесс. Артроз. Артроз, конечно, вы правильно говорите. острый артроз – это вот то, что было в сюжете. Те самые 9 из 10, которые с возрастом имеют. Но сейчас и дети 20-летние имеют особенно спортивные посттравматические артрозы. Когда болит, но ничего не опухло, ничего не красно, ничего не горячее, нигде нет э, вот такого признака. Отека, признака воспаления. Но болит. Но дискомфорды... Болит и то, и другое очень болит. А болит иногда, есть такие виды артритов, которые болят так, что люди на стенку лезят, например, под агро. Например, но... мужчина после пива. Страшное вот дело. Вы так страшно описали вот эти хворобы все, и... Э, Взяточные им треба и сухие сид тепло нас умов, але какие анализы треба здати, щоб зрозуміти, яка хвороба, и як її далі лікувати. Если многие пациенты говорят. Я, я, я поняла, да. Я. Смотрите, вот многие пациенты говорят, я хотел бы уже прийти к доктору, ну хоть что-то принести, чтобы не так часто ходить. Врач mm -hmm. все равно что-то назначит. Вот если док, если доктор получает человека, который пришел, сдал свежий общий анализ крови, общий. Это сейчас берется из вены, то, что раньше было uh -huh. из пальца. Сейчас для современных анализаторов это общий анализ из вены, уже очень много информации. Это обязательно анализ мочи, это обязательно небольшой пакет, так и называется ревмопробы, не факт, что он дает ответы на вопросы, но он немножко ограничивает уже э, мысль сужает врача, направление. сужает направление. По поводу, очень важный момент, по поводу, например, гепатита Б и С. маркера гепатита Б и С, кажется, печень, вирусные гепатиты, и вдруг. Вот обязательно нужно. Потому что это то, что часто и иногда вне печёночные проявления гепатитов именно болят суставы. А человеку в голову не придет, что это что-то такое. Это да, да, болят суставы, да, здесь нужно меньше двигаться, потому что суставы любят покой. Сори, а как же жить? Я хочу с вашего разрешения закончить про обследование, потому что важный момент. Давайте. Жить Причь. легко и просто, если <с врачи рядом. То, что касается рентгена. Вот болит, например, человек видит, болит локоть, тазобедренный, приходит к рентгенологу и сам себе заказывает рентген. Не нужно этого делать, потому что вот врачу легче сориентироваться. Это будет ультразвуковое исследование, то есть никакой рентген нагрузки. Это будет рентгенологическое, в каких позициях, нужны ли симметричные суставы или нужно две проекции. А вдруг нужна компьютерная томография? Mm -hmm. Тоже рентген-нагрузка. А может быть, нужна только магнитно-резонансная, без рентген-нагрузки? То есть вот здесь выбор визуализации, конечно, за врачом. Не ходите, не делайте сами рентгены, потому что это ну, не самый э, mm -hmm. рациональный путь. Ликар, мая, сказать, с чем вам работать? Какие анализы сдавать, какие рентгены, там, ЧИУЗИ? Чем че опытнее врач, тем mm -hmm. меньше будет назначения. <гану> е, от що от я, я знаю, вже читала що така практика. Зараз усе більше набирає обертів, і навіть що стосується захворювання суглобів, що зараз іде поєднання медикаментозного лікування з правильним харчуванням, саме для, для цієї хвороби, от які продукти сприяють вилікуванню цієї хвороби? суглобів? єслі доказательно, то що от є чітко, известно, Продукты хуже, продукты лучше, продукты нейтрально. То доказано только то, какие продукты четко в некоторых вариантах заболеваний ухудшают. Ухудшают. Вот угу. это доказано. Это касается конкретно подагры. То есть красное мясо, много белков, пиво. Вот сейчас есть... мы побачим. Это очень вот. важный момент, да то, что касается мяса, пива. У меня есть прелестный совершенно парень, который выпивает 12 литров пива в сутки. Это подтверждает его жена. 12 литров. Мы говорили про воду, 12 литров пива и съедает приблизительно около полтора килограмма лично приготовленного. Илина, ну что за натуральное на здраво, это понятно. Вы посмотрите на этот, на эти картинки о, о запрещенных продуктов. Боже мой, любимые синенькие баклажаны. Вот перец смотрите болгарский. запрещенные, что же он такого делает. Смотрите. Что касается семейства посленовых, к которым относятся помидоры, да, в некоторых ситуациях может спровоцировать обострение именно артритов, не артроза, когда uh -huh. разволокнение и дегенерация, противные слова, дистрофия, дегенерация. Но ну, на самом деле это изнашивание в процессе использования. А вот то, что касается э, помидор синих, ну это, честно говоря, чуть-чуть притянутся за уши. Uh -huh. Это не так доказано. Вот, например, растительные вещи, как раньше люди, например, жевали. И иву, вот, в старые времена, когда не было современных, там потому что содержатся салицилаты. Ацетил, салициловая кислота. Вот те продукты, которые содержат салицилаты, аспирин, говоря простым языком, они, естественно, обладают противовоспалительным обезболивающим действием. Но мы не будем жевать все подряд, выискивать, где салицилаты. Uh -huh. Лучше пойти к врачу. Это правда. Я нагадаю, наше запитание сегодня ответила лекар-терапевт Элина Бережна. Говорила про суглобы. Это очень важно. И надеемся, что наука сделает цель для того, чтобы мы их, хвороби, этих Недугів не відчували. і дуже важливий момент це правильна діагностика, тому що від цього залежить правильне лікування і вчасно. І вчасно до речі. Дякуємо Еліна. до зустрічі. Щасливо.